Шаббат шалом. Шалом. Шаббат шалом. Доброе утро всем. Мы как будто не расставались. Кто-то соскучился, кто-то не... Да, мы тоже очень соскучились. Господь по милости своей дал нам возможность быть сегодня в собрании, опять-таки не в полном составе, просим молиться за больных. Так просто ничего не дается. Господь жив. И мы посвящаем Ему сегодняшнее наше служение. Я рад видеть всех вас, всех счастливых, радостных, благословенных. Наша дорогая Мишпаха, огромный привет всем из Израиля. Большущий привет. Меня 3 недели не было, как будто месяца 4. Да. Мы призовем имя Творца. Мы поблагодарим Его за то, что мы все до этого места живы. По милости Его мы не исчезли. Творец, наполняющий всю нашу жизнь своей благостью, милостью, добротой, любовью. И мы благословены, потому что мы Его народ, мы знаем Его. И мы познали Его путь. Мы призовем Его драгоценное великое имя. Бог Авраама, Бог Ицхака, Бог Якова. Всемогущий Создатель, благодарим Тебя за это чудесное утро. Благодарим Тебя за Твой народ, который жив, который не исчез, который любит Тебя и который ищет в лица Твоего всякий день. Благодарим Тебя, Творец, за Шаббат, через который Ты, Творец, осветил свой народ и приблизил нас к себе. Мы благодарим Тебя, Создатель, за то, что в этот день мы можем еще раз почтить Тебя, Творца всей вселенной, почтить Тебя как Создателя и Хозяина всего мира. Благодарим Тебя, Отец, за Твою заботу о нас, за Твою вечную любовь, которой Ты любишь всю весь мир. Все человечество, наполняешь всю вселенную своей славой, своей добротой, своей заботой. Мы благодарны Тебе, Отец. Мы посвящаем Тебе все это время, все это служение. Всевышний, мы просим Тебя, коснись каждого сердца. Животвори нас Твоим словом и силой руах, как кодыш. Наполни наши сердца, Господь, Твоей любовью. Пусть каждый из нас будет открыт сегодня для того, чтобы получить от Тебя то, что Ты приготовил для нас в этот шаббат. Пусть Твой шалом заполнит каждое сердце. Пусть мир Твой заполнит наши сердца и помышления наши. Бешем Иешуа Машиах, во имя Мессии Иешуа, мы просим, Отец. Амин. Мы вместе провозгласим несколько слов молитвы, дружно настроим наши сердца на общую хвалу. Все вместе, благословен Ты, Господь, Бог наш, Царь Вселенной, создающий свет и творящий тьму, устанавливающий мир и творящий все. Нет никого, кто сравнился с Тобой.
Нет других богов, кроме Тебя. Нет ничего без Тебя. Кто подобен Тебе? Нет никого, кто сравнится с Тобой в этом мире и во времена мира грядущего. В дни Машиаха, когда возвратишь Ты мертвых к жизни, все собрание да скажет. Аминь. Станет Господь царем всей земли. В тот день будет Господь един. И имя Его едино. Аминь. Шма Израиль. Наибольшая заповедь в Торе. Единство Творца, сила и благодать, любовь и доброта исходят из единого источника, имя которому Создатель и Творец. Услышь, Израиль, Господь твой Бог, Господь один. Шма Израиль. Вместе. Слушай, Израиль, Господь наш Бог, Господь один. Благословенно имя Его, чье славное царство пребудет во веки и веки. Аминь. У нас благодарности еще за Иешуа Мессию. Мы поблагодарим Создателя за Машиаха. Благодарим Тебя, Всевышний, за Иешуа. Спасение Твое, которое Ты приготовил перед лицом всех народов. Свет к просвещению язычников. И славу народа Твоего Израиля. И Ты дашь ему престол Давида, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царству его не будет конца. Все, кто верит в эти чудесные слова, да скажет «Амен». Машиах Израиля вот-вот грядет в этот мир, в свой народ. Ему принадлежит трон Давида. Эту песню все знают, все знают. Только все вместе участвуем в этой. Ла-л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 а
царя царей. Пойте Богу, пойте Богу, пойте Богу все. Пойте громко, славьте Бога все. Пойте Богу, пойте Богу все.
припев дружно, все вместе, днем и ночью. Можно поднять свои руки к небесам. Всевышний дал нам этот день, это утро, и мы ответственны поднять свои голоса, поднять свои сердца к Нему, свои руки к Нему. Прославить Его, Творца, Бога Всемогущего. Тебя, Господь наш, Бог наш и Отец наш, мы благодарим Тебя за то, что Ты дал нам свет этого дня. На той стороне земли, Господь, кто-то ложится спать, но Ты дал нам свет этого дня, Ты поставил нас на стражу, и мы прославляем Тебя. Мы величаем и благодарим Тебя, потому что Твое Слово говорит, днем и ночью Тебе принадлежит хвала. Все дышащее славит Тебя. Вся вселенная прославляет Тебя. Отец, мы благодарим Тебя за то, что мы есть Твой народ, который Ты избрал прославлять и величать Тебя, превозносить Тебя, свидетельствовать о Твоей любви, о Твоей заботе, о Твоем, Господь, благословении для всего этого мира. Ты достоин славы, Отец. И мы превозносим Тебя в этот шаббат. Мы благодарим Тебя за все Твои милости, за всю Твою доброту к нам. Творец, мы воздаем Тебе славу. Благословенно Твое великое имя. Хвала Тебе, Отец наш. Да будет восхваляемо имя Твое вовек, Царь наш. Бог великий и святой, Царь небес и земли. Тебе принадлежит, Господь, Бог наш, вечно песнь, хвала, прославление и гимны, могущество и власть, вечность и величие, сила и слава. Великолепие и святость, царство и благословение, и благодарение отныне и вовек. Благословен Ты, Господь, Бог наш, Царь великий, прославляемый в гимнах, восхваляемый Бог, творящий чудеса, Творец всех душ, Господин всех созданий, внимающий пению гимнов, Царь Бог, дающий жизнь мирам. Благословен Ты, Создатель вселенной, дающий нам жизнь. Отец, мы благодарим Тебя за это чудесное утро, за время, когда Ты собрал нас вместе. Мы превозносим и воздаем Тебе славу. Благодарим Тебя, Отец, за это доброе, прекрасное, мирное утро, за благополучие, за все, чем Ты окружил нас. Тебе донесется вся слава. Мы поднимем наши руки в сторону Иерусалима и благословим весь народ Израиля, всю землю Израиля. Его народ жив, его народ не исчез, его народ возвращается для величайшей славы. Всевышний, я верю всем своим сердцем, что Ты собрал свой народ и собираешь его в преддверии великого пришествия Машиаха. Ты потрясешь все народы и всю вселенную. Ты осветишь свое имя, великое имя свое в народе своем Израиля. Твои пророки говорили во все времена, что Ты рассеешь, Ты и соберешь, и Ты прославишь свое великое имя среди своего народа. Творец, благодарим Тебя за то, что Твой народ жив. Вера в Тебя жива. Вера в Машиаха жива. Творец, мы верим, Создатель, что в этом последнем времени Ты делаешь огромную работу свою над своим народом. Бог, мы благодарим Тебя за весь Твой труд. За каждого, которого Ты собрал в свою землю. Благослови весь народ Израиль. Благослови весь Твой народ, всех сыновей Авраама. Господь, там, где есть ненависть, там, где зло, там, где религиозный фанатизм, Боже, ополчи своими огненными ангелами. Защити, Господь, свой народ, свои поселения. Господь, благослови всю народ Израиль. Благословено имя Твое, благословляющий миром народ свой Израиль.
Да будет желано Тебе, Господь Бог наш, установить мир в народе Израиля и в стране Израиля, чтобы распространилось благословение мира Твоего на всех сынов человеческих, приближающихся к Твоей Торе и к Твоим заповедям, и на весь мир в целом. Собрание да скажет: устанавливающий мир в высотах своих, Он да пошлет мир нам и всему Израилю, и скажем: аминь. Всевышний, мы благодарим Тебя за то, что Ты через Машиаха приблизил многих и открыл свой путь, путь истины. Бог, мы благодарны Тебе за то, что Ты осветил нас своими заповедями и кровью завета, кровью великого Машиаха Ишуа. Благодарим Тебя, Творец. Благодарим Тебя за это время, за это место, за это собрание. Посвящаем все для Тебя. Прославься посреди нас. Пусть каждая нота, каждый голос, все свидетельства и всякое слово, которое будет звучать, пусть звучит для славы Твоей и для того, чтобы каждый из нас был изменен, был преображен в образ Твоего Сына Машиаха Ишуа. Благослови, Господь, каждого человека на этом месте. Творец, наполни каждое сердце. Исцели, Отец, каждое сердце. Мы пришли к Тебе через Мессию. Твое слово говорит: придите ко мне все труждающиеся и обремененные. В семье, где есть больные, пожалуйста, поднимите свои руки. В семье, где есть, может быть, не одну неделю болезни, вам серьезно нужна молитва. Молитва за ваших родных, молитва за ваших близких. Многие из Израиля приехали больны. Всевышний, мы молим Тебя за наших братьев и сестер, за тех, кто болен. Молим Тебя за тех, которых нет сегодня с нами в собрании. Молим за тех, которые смотрят нас через большие расстояния, да в дома, где есть болезнь. Творец, покажи свою власть, силу над всякой болезнью. Покажи свое могущество, Творец. Ты сошел на гору Синай, и не было больных в Твоих коленах. 3,5 миллиона евреев были исцелены в один миг. Твоя рука не истощилась и не сократилась, чтобы спасать и исцелять. Творец, в лице Мессии Ты поднял наши немощи и болезни, последствия греха, последствия преступлений. Ты взял это тело Мессии. Ты заплатил за это большую цену. Благодарим Тебя, Творец, за то, что Ты вчера, сегодня, во веки тот же. У Тебя сила и власть над всякой болезнью. У Тебя сила и власть дать нам жизнь, жизнь с избытком. Да будет имя Твое благословено посреди нас. Пусть ни один человек не уйдет отсюда безразлично, пустым и огорченным. Заполни сердца наши жизнью и смыслом жизни. Благословен Ты во веки веков, Творец наш и Царь наш, Бог наш. Через Мессию Иешуа мы просим. Аминь. Мир вашему дому, пожелания вам драгоценные, мир вашей общине, мир вашим семьям. Мир, который выше всех миров, Бог, который больше всех богов, свет, который освещает тьму, я тебя его возьму. Жизнь, святую жизнь на земле, Бог принес всем нам, тебе и мне. Кровь, Он доказал свою любовь, и не надо лишних слов. Мир, вашему дому мир, вашему дому мир, вашей семье. Мир дальним и близким, мир ныне и присно, мир мне и тебе. Хлеб, Он хлеб с небес нам дал вкусить, Он пришел, чтоб нас освободить. Грех на стойке казни пригвоздил, нас с тобою искупил. День, сегодня день
для нас с тобой песнь, ты песнь хвалы ему воспой. Мир, Бог небеса для нас открыл, нам с тобою подарил. Мир, вашему дому мир, вашему дому мир, вашей семье. Мир, дальним и близким мир, ныне и присно мир, мне и тебе. Мир, вашему дому мир, вашему дому мир, вашей семье. Мир, дальним и близким мир, ныне и присно мир, мне и тебе. Пусть мир Божий, который превыше всякого ума, всякого разумения, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Дальним и близким мир, ныне и присно мир, мне и тебе. Амен. Мир вам. Именно то манай, шедахин камья. Именно то манай, шедахин камья. Где вы? Ой, как хорошо и как приятно жить, братья, вместе!